Так що, росіяни якраз все це час були праві, коли розказували нам про загніваючий запад, про повне падіння моральних устоїв, про те, що цим міром править там кучка із вращенців. І російські ж не просто так нам це розказували. Вони не як то догадувалися про це, вони чітко знали, чітко знали, що уся ця ваканаля проходить за їхнього активного сприяння і під їхнім бдітельним контролем. Политолог Сергей Марков в реестре иноагентов РФ о том, какой удар файла Эпштейна продолжают наносить по мировым элитам. В США опубликовано огромное количество фактов Эпштейна. Это организатор секса для высших элит, в том числе педофилов. Миллионы файлов. Там тысячи представителей элиты западного мира, прежде всего англосаксонского истеблишмента. Сейчас все ищут разные фамилии, а их тысячи. Но главное ясно, США Британией управляют извращенцы в большой степени. Понятно не все, но очень многие. И самое главное. Быть извращенцем это для них неформально, нормально. Про кого-то это уже доказано, про кого-то еще нет. Но население в полном шоке от этой большой правды. С высокой вероятностью все, кто управляет США и Британией, значит всем миром извращенцы и преступники. Да не настоящим шоком стало то, кто цих извращенцев обеспечивал, кто кормил их извращениями. И без кого весь элитный бордель был бы просто невозможным. А то, что в эти расставленные сети попалась там какая-то крупная рыба, ну, так, собственно говоря, для того у вас этот питомник и строился файлы Эпштейна 2026 -го. Трамп упомянут более трех тысяч раз. Что это значит для его президентства? Да ничего не значит. Это старые, добрые какие-то там времена. Одно такое упоминание вскользь тут же заставило бы фигуранта добровольно с позором пить в отставку. А Трампу с его полной нечувствительностью до любого позора, ты ему такие, что два пальца об асфальт. Да он ни одного шанувальника не потеряет. То, ну, в эти в старые добрые времена никому, правда, и в голову бы не пришло ну, такого бабуина с таким реноме вообще выбирать на такую посаду. Ну, нам же говорят, падение нравов, загнивающие и, и это уже ну, не просто какая-то там теория заговора. 30 января 2026 года Министерство юстиции США опубликовало массив материалов, связанных с делом финансиста Джеффри Эпштейна, осужденного за принуждение несовершеннолетних к занятию проституцией, что изменилось с декабря 2025 К примеру, тогда Трамп практически не упоминался. В материалах лишь фигурировал чек, выписанный нынешним президентом США Эпштейну. Сейчас же политик упоминается более трех тысяч раз. Причем в материалах фигурируют показания девочки, которая обвинила Трампа в принуждении к интиму. На тот момент ей было всего 13 лет. Со слов пострадавшей Эпштейн, узнав о том, что действующий президент США вступил с ней в интимную связь, был разгневан тем, что именно Трамп лишил ее девственности. Кроме того, в файлах содержится письмо экс-министра финансов США Ларри Саммерса, в котором он писал Эпштейну о Трампе. Я думаю, что ваш друг психически болен. Ну вот вы зачем это все на публику вытянул, а? Хочете, чтобы на следующих выборах он еще с более разгромным счетом у всех победил? Хотя, судя по списку фигурантов, у него там сейчас ну, такая нормально куча конкурентов нарисовалась. И там же один, как бы их после один филантроп лучше другого. И у каждого такая история заслуг. Также в новых материалах утверждается, что Билл Гейтс заразился венерическим заболеванием после интимной близости с русскими девушками, после чего тот был вынужден пройти лечение. А что такое, антивирус на Windows вовремя не обновил, да? Но сколько у вас еще учить, что в отношениях с русскими какие-то венерические заболевания. ну, это, наверное, лучше, что вы от них можете получить. А там в этом борделе, там же и выбора особо-то не было. Вот что самі сами вкусные блюда в меню носили одни и те же национальные принадлежности. В связях с девушками из России, согласно материалам, также был замешан бывший британский принц Эндрю. В частности, в файлах содержится фотография, на которой член монаршей семьи на четвереньках склонился над лежащей на полу женщиной. Также содержится переписка. В ней Эпштейн предлагал Эндрю поужинать с русской девушкой, которой 26 лет. Финансист охарактеризовал ее как умную, красивую и заслуживающую доверия. Так, изоля в отойдет от меня. Я вам не доверяю. Ну, потому что вы не русская. Еще бруска проститутка не заслужила доверия. Да, да, они это доверие верой и правдой заслуживают. У них за цепь там не один товарищ майор зорко наблюдает, и цей товарищ майор готов подложить под тебя кого угодно, и вообще даже что угодно, чтобы только проникнуть в самую закулису, самой закулисной мировой закулисы. Это, кстати, оказалось не так и сложно, бо, что ну, ну, человек слаб. Также в файлах упоминается и резиденция Трампа в Маралага, где предположительно также могли проходить вечеринки. Так, в 2012 году Эпштейн получил письмо от неизвестного отправителя с вопросом о том, посетит ли он резиденцию Трампа вместо своего острова. Хотя сам Трамп ранее заверял, что прекратил общение с Эпштейном еще в 2004 году. А теперь, внимание, вопрос, мои уважаемые держатели свечек. Вот, как вы думаете, вот что Трамп постоянно такие покладистые до Путина? И что он в самый последний момент, когда казалось бы, что вот тут бы русский ход вот как раз бы надо было бы как раз вот так четко поднажать, что он постоянно дрестає и делает что он не при делах. Вот что его постоянно останавливает? Ну, или правильнее так спитать. Кто в рассекреченных Минюстом США документах педофил Эпштейн называется управляющим состоянием Путина. Речь идет об отчете ФБР от 27 ноября 2017 года, основанном на показаниях конфиденциального источника. Также, согласно документу, Эпштейн оказывал аналогичные услуги бывшему зимбабийскому диктатору Роберту Мугабе. Всего в новой порции документов имя Путина упоминается 1055 раз, а слово «Россия» 5876 раз. Даже больше, чем Трамп. Потому что Трамп на той момент был ну, достаточно такой какой-то мелкой ребёшкой, яку поймал и так на всякий случай. Ну, типа, хай будет, мало ли. А без Путина и без России вся эта империя разврата существовать бы точно не смогла бы. Бо, ну, где ты еще столько безотказного материала наберешь? Хотя, зачем тебе его набирать? Путин, он достаточно такой талантливый организатор. Он тебе все в упаковочке на блюдечке с голубой каемочкой доставить, то когда и знать. Поцеловавшая Путина активистка и помощник главы Росконгресса состояли в переписке с Эпштейном. Помощник директора, созданного российскими властями фонда Росконгресса Роман Чуков и экс-координатор прокремлевского движения нашей Мария Дрокова вели переписку с американским финансистом Джеффри Эпштейном, который покончил с собой в 2019 году после ареста по обвинению в торговле несовершеннолетними. Письма Чукова и Дроковой оказались в новой партии документов по делу Эпштейна, опубликованной Минюстом США в пятницу. Дрокова была активисткой наших с 2005 года. В 2009 году на форуме «Сели поцеловала Путина. За год до этого активистка получила орден за заслуги перед Отечеством первой степени. Так заслужила она перед Отечеством, какие-то там поцелуи, а кое что так погорячее, но Билл Гейтс не дать сбрехать. Бо кто вообще сомневался, что если в этом мире творится какое-то тотальное блядство, то русские там точно не стоят где-то в стороночке. А именно они являются главным организатором и вдохновителем. И именно их самая такая патриотическая часть. Наши. Краснодарское модельное агентство. В одном из рассекреченных писем 2018 года некий отправитель рассказал Эпштейну о девушке по имени Рая из модельного агентства «Шторм» в Краснодаре и отправил бизнесмену ссылку на ее портфолио. В послании отмечается, что она умная и хорошо говорит по-английски. Агентство «Шторм» участвовало в открытии зимних Олимпийских игр в Сочи 2014 года, что основательница организации Дана Борисенко подтвердила фонтанке. Она заявила, что агентство не имеет отношения к вечеринкам Эпштейна и никогда не отправляло девушек в США. Да, конечно, да. Ты говоришь сам туда ну, после обязательного олимпийского инструктажа туда как-то добиралась, а уже там на месте на этом троходроме они там такую олимпийскую сборную уже формировали, яка столько всякого золота, серебра и бронзы в копилку отечества принесла, ну что, оно до сих пор там в нем счастливо купается. В файлах Эпштейна нашли доказательства его поездок за девушками в Тольятти, Самару и Казань. Американский бизнесмен Джеффри Эпштейн и его помощник Лесли Гроф вели поиск девушек для своих целей в российских городах. Об этом свидетельствуют выдержки из опубликованных министром США документов. Странный какой-то чувак. Ну, ты бишь сказал, ты получаешь all-inclusive. Что ты полист? А організація, яка взяла на себе всі тяготи цього непростого бізнесу, вона задолбалась тобі е, потім дорогу, якого треба підставляти. Ні, ну в цілому, вийшло все добре. якщо б тебе не грохнули, ти б теж свій орден за заслуги перед ідейством отримав би. Там ціла канцелярія такі ордена клепає. В цьому. Секс-империя Эпштейна была медовой ловушкой КГБ. Российских девушек специально привозили для сбора компромата на всемирно известных личностей. С таким утверждением выступает таблоид Daily Mail, ссылающийся на источники британской разведки. Публикация более трех миллионов новых документов, касающихся сексуального преступника, подтверждает заявление высокопоставленных сотрудников служб безопасности о том, что Эпштейн действовал в интересах Москвы, когда организовал встречи для некоторых из самых влиятельных людей мира. Американские сотрудники служб безопасности также считают, что у Эпштейна были давние связи с российской организованной преступностью которая могла его шантажировать. Это может объяснить, с какой легкостью Эпштейн, по-видимому, мог поставлять девушек из России самолетом. Как напоминает издание, в 2021 году в книге журналиста-расследователя Крейга Унгера также утверждалось, что Эпштейн полагался на российских сутенеров, которые поставляли ему девушек. Унгер считает, что ФСБ, преемник КГБ, могла получить компрометирующие материалы из многочисленных видеозаписей, которые, как сообщается Эпштейн, сделал со своими знаменитыми друзьями и этими девушками. А ну не может быть, чтобы такие честные, благородные человек с такими связями собирал компромат. Пользовался услугами ФСБ в корыстных целях. Может, он просто как чувак, якому, знаете, посчастливилось столько интересного в своей жизни понаблюдать. Может, ему просто картило вот это все кому-то рассказать. Ну, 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 а кто виноват, что я с такими рассказами все за идиота бы посчитали, бы вот все от него отмахивались так. Да, но мир не без добрых людей. Джеффри Эпштейн за год до смерти встречался с постпредом РФ в ООН и хотел передать Лаврову и Путину некую информацию о Трампе. Из опубликованных ранее писем следует, что Трамп провел несколько часов в одном доме с его жертвой. И вот как вы думаете, удалось таки ему заинтересовать ФСБшников своими рассказами или не удалось? Да, потому я, например, уверен, что убрал ее там ну, далеко не американские спецслужбы. А то, кто сначала использовал его по полной, а потом надо было тихенько скрыть следы пока весь американский истеблишмент делал вид, что этой проблемы вообще не существует. И да, я ж так и не почув, так, как э, вы думаете, ну что все-таки Трамп так влюбленный в того Путина, а? Вы давайте так посмелее с версиями. Мы с вами живем уже в такие времена, что сама, казалось бы, идиотская паранойя, она запросто может оказаться правдой. И чьи грязные лапы оттуда обязательно торчат? А? thank